Показываю свой ремонт вам и бабнине. Нифига себе хорому отхватил. Ладно, врать-то. Комната, кухня, туалет. Здесь больше ничего нет. Деревянный пол. Ну, ты пижон, конечно. Здесь у меня кирпич. Ну, честно говоря, не удивил. А что с радиатором-то? Радиаторы в прошлом. Это что? Это микроцемент. Да нет, это что? Эта инсталляция должна быть унитазом, но денег на него пока нет. Никита, ну унитаз всю жизнь работает, а заработать на него не может. Никита, с плитой и новый унитаз купишь. На четверть унитаза есть, Ну, есть. а остальное за 2 месяца выплатишь. В целом, понравилось? Вот, супер, Никита. Ну вот. и Молодец. всё. Так а я почему?